Вас приветствует компания Grand Камин. Сейчас вы видите очаг Firefield 25SR, черный. Основные особенности этого очага являются: инфракрасный обогреватель, LED-экран, эффект топлива-дрова, мощность обогрева очага 2 кВт, звук потрескивания дров, регулировка яркости, термостат, пульт DU тип очага фронтальный. Для заказа этого камина, спуститесь вниз под видео и перейдите по ссылке на сайт компании.